И первый корабль который мы с стартовым номером 151, это большой десантный корабль. Насовая, также кормовая часть у корабля открывается, высовывается, парень выходит в десант, также военная техника. Такой а. корабль может перенять на до 20 единиц боевой техники, также батальон морской пехоты. Но корабля абсолютно плоский близко подойти к берегу неприятеля высадить десант для защиты десанта на носовой части у корабля находится огневая установка далее идет корабль стартовой номера 801 это большой сторожевой корабль лавный основное значение корабля сопровождение конвой второго на корабле «Море», которые идут без вооружения. На самой части у корабля четыре ракеты торпеды, также реактивно на бомбометной установке на кормовой части торпедные аппараты. Также мы можем заметить, что у них на кормовой части находятся флаги, это андреевские флаги. А на самой части напоминающие нам английские флаги, это морские бийцы. Такие флаги носят корабли первого и второго ранга. Ранги кораблям дают за их вооружение. Мы корабль 201 доступно судно космической связи. С помощью антенн, находящихся на борту корабля, который мы с вами видим, корабль связывается с другими кораблями через спутники в любой точке земного шара. На вооружении у корабля на своей части пушки системы Виндов. Скоростей на стоке пушек 6000 выстрелов в минуту. Далее мы видим три судна, Лиман, Экватор и Гельген. Это три судна разведчика. Крайне выходят на задание, они приказывают белый свет, маскируют под простые гидронатические суда. На самом деле они перехватывают вражеские радиоэфиры и докладывают всю информацию в Шаптенабургах, Россия. Далее мы с вами видим белое судно и Это большой военный госпиталь. На свой борт, борт может в нем находятся современные палаты, оборудование, также очень высококвалифицированные специалисты. Последний раз и выходил в 1997 году в Грузии во время боевых действий. В данный момент принимает на борт моряков Черноморского флота для лечения. Больше всем проходит реабилитацию дети Чернобыльцы из Афганистана. Ой, из Чернобыля. Далее мы видим два судна ПМ 56 и МАНА, еще две плавучие мастерские. Такие суда оказывают техническую помощь корабля в открытом море. На них находятся современные мастерские, которые могут совершить любой ремонт. Наши эти суда замаскированы, наполовину являются разведчиками. Ходят под видом ремонта, а сами наши э, блокируют другой радиоэфир и собирают важную информацию. Масса, которые на данный момент ее волны бы поставили бы в стене. Такое название получило во время Второй мировой войны. Здесь в скалах под землей, находились огромные медные мастерские, также медные мастерские. Сразу мы видим частные яхты, вот это деревянная яхта с двумя мачтами, ходит по маршруту Севастополь, Стамбул. А за белыми яхтами в скале мы видим белую арку. Там находится засекреченный подземный штаб Черноморского флота России. Пригоняйся чуть в историю. 1941 год В 3 часа ночи 22 июня На Севастополь было сброшено Очень много магнитных мин и бомб Севастополь первый принял атаку И открылась вторая мировая война Эти мины Очень сильно липли к военным кораблям И их взрывали Для этого в лаборатории Курчатова В порядке было создано судно Расмагниченное, оно перед нами справа СР-137 Такие суда подходят к военным кораблям Обманывают специальными кабелями магнитные поля и магнитные пины к ним больше не магнитятся. Корабль с бортовым номером на 60. Это малый противолодочный корабль Владимир. Основное предназначение корабля – молниеносная атака по противнику. С помощью своих крыльев корабль поднимается из воды и как бы летит над водой. Скорость корабля очень большая для моря. Она достигает около 60 узлов, то есть 110 км в час корабль всегда достигал такой скорости его крылья должны быть абсолютно гладкими и для него было построено черное сооружение которое находится справа плавучий дом в него заходит владимирец потом дальше поднимается очищает крылья и корабль может достичь этой скорости мы видим сетон, это кабель, укладчик. Такой корабль способен проложить кабель на глубину до 1 километра. За ним идет килл 158, это морской килектор. Он предназначен для поднятия больших тяжестей со дна в море. Аналогичные суда участвовали при поднятии атомохода Курс. Таких судов в СССР было 5 на Черном море, одно и одно перед нами. Далее располагается вспомогательный флот Российской Федерации. Это морские буксиры, топливозаправщики, военно-транспортные суда.